Всем привет, ребята! Сейчас мы построим лодку из лего и поставим в воду. Вот. Должно выглядеть вот так. Сейчас начнем делать. Вот, мы разобрали. Нам нужны 6 на 6 плоская. 1 на 6, но не плоская. И еще такая же. Их нужно 2. 1 на 4, снова не плоская, и снова их нужно 2. А это для декораций. Можно ставить. А вы можете не взять, если у вас нету. Нужно 2 на 4. Вот такой. Вот такой крыша и 2 круга. Их нужны нам 2 таких. Нужны 1 на 1. Вот такой. Если у вас вот такого нет, можете другую взять. Но было 1 на 1. Их нужно нам тоже 2. Для декорации вот такой черный. Нам нужны сеточки 2. Можете не взять. И нужна для декорации плоская вот такая. Начнем строить. В первую очередь нам нужно 6 на 6. Вот. И нужно ставить на нее 1 на 6. Нам нужно, чтобы оно выглядело вот так. А теперь нам нужно 1 на 4. И эти 2 мы должны ставить в эти 2 части. Между них надо ставить. Теперь нужна 2 на 4. Ставим внутри. Вот так должно получаться пока. Вот. Теперь нужна 1 на 1. И ставим в угол. Раз. 2. А теперь нужны вот такие крыши. И вот так будет выглядеть. А для декорации мы даже вот это ставим вот сюда, а второй вот сюда. Теперь возьмем эту черненькую и ставим между ними. Теперь нужны сеточки. Вот, надо ставить их на эту крышу. Вот. Вот такая плоская теперь нужно. И вот так будет. Сейчас мы будем ставить ее на воду. Вот, у нас вот такая вышла. И сейчас мы поставим в аквариум. Вот. Вот так. Ребята, ставьте лайки и подпишитесь на наш канал. Всем пока-пока!